В эфире выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. Сегодня вся страна чтит память жертв Голодомора. В 16.00 общей минутой молчания люди почтили память жертв геноцида 1932-1933 годов. По всей стране зажгли свечи в память о тех трагических событиях. За время геноцида погибло свыше 10,5 миллионов украинцев, то есть четверть населения нынешней страны. Большевистская власть забирала все до последнего зернышка и искусственным голодом истребляла миллионы людей. Украинцы умирали от голода, хотя в государстве в государственных резервах хранились существенные запасы зерна, и советская власть экспортировала его за границу. Голодающих не выпускали из вымирающих сел и отказывались принимать помощь для них из-за рубежа. Президент Петр Порошенко вместе с супругой почтили память жертв Голодомора, возложили цветы к памятному знаку возле Михайловского Златоверхового собора в Киеве. Возле мемориала памяти жертв Голодомора в Украине память погибших почтили и премьер-министр Арсений Ценюк, маркиева Виталий Кличко, представители общественных организаций, руководители дипломатических миссий и религиозных организаций, а также свидетели тех страшных событий. В Украине, которая идет европейским путем, геноцид не повторится никогда, заявил президент Украины Петр Порошенко в ходе траурных мероприятий. Глава государства сопоставляет голодомор 32-33 годов с необъявленной войной против Украины в этом году, как продолжение имперского геноцида против украинского народа. Сегодня за плечима досвід. Сегодня, уже имея за плечами опыт Отечественной войны 2014 -го года за нашу независимость с врагом, который ворвался на нашу землю, мы иначе смотрим и на события 32-33 годов. Тогда также была настоящая и такая же необъявленная война против Украины война 32 33 годов велась по всем имперским правилам колониальных операций с использованием против невооруженных христиан как компартийных спецотрядов так и внутренних войск так и внутренних Искусственный голодомор – одно из самых серьезных преступлений прошлого века. Об этом сказал представитель Белого дома Джош Эрнест, выражая соболезнования украинцам по поводу годовщины трагедии. В Соединенных Штатах отдают должное выносливости, мужеству и силе духа народа Украины. Это качество, на которое украинцы опираются и сегодня, перед лицом большой беды, стремясь построить процветающее, безопасное и демократическое государство, подчеркнул представитель Белого дома. Украинцы в Кишиневе и Пекине зажгли свечи в память о жертвах Голодомора. Факция памяти по политическим репрессиям в Украине прошла на территории посольства Украины в Республике Молдова, а на территории дипломатического представительства в Пекине приспустили государственный флаг Украины и почтили память жертв геноцида минутой молчания. СБУ предложит новому парламенту ввести уголовную ответственность за отрицание Голодомора. Об этом накануне заявил глава службы безопасности Валентина Левайченко. Подобная практика в мире уже есть. В Израиле наказывают за отрицание Холокоста. И не менее важным является вопрос запрета на законодательном уровне политсилы, организовавшей геноцид против народа Украины. Это необходимо для того, чтобы в будущем такие преступления не повторились. На Донбассе, как и в 30 годах, люди страдают от голода, появляются Концлагеря. Ответ на вопрос, кто нас уничтожал, важен для Украины и мирового сообщества. Это вопрос национальной безопасности страны, уверен Валентина Наливаченко. Россия вновь обстреляла украинские населенные пункты. Как сообщили в СНБО, артиллерия Федерации открыла огонь по населенным пунктам Югановка и Герасимов Кастанично-Луганского района. Напомню, 21 ноября в СНБО сообщили о возобновлении обстрелов со стороны России впервые с 5 сентября, когда были достигнуты минские договоренности. За минувшие сутки боевики 18 раз открывали огонь по населенным пунктам с целью дискредитации украинских военных. На Луганщине минометные расчеты сепаратистов работают с территории населенных пунктов Смелая, Раевка, Славяно-Сербск и окрестности Луганска. На Дебальцевском направлении террористы ведут огонь с промышленных объектов и жилых районов Янаки, Горловки и Чернухина. Повышенная активность бандформирований возле Донецкого аэропорта. Вблизи села Пески боевики попытались атаковать опорный пункт сил АТО, но укра украинские бойцы успешно отбили атаку. Информация о количестве потерь террористов уточняется. Также боевики продолжают минировать территории, в том числе прилегающие к городам и селам. Разведка сил АТО прилагает усилия для предупреждения взрывов. Террористические группировки, игнорировать... Террористические группировки продолжают игнорировать принципы гуманитарного права и международных конвенций в сфере использования определенных типов боеприпасов, вооружения и военной техники. В частности, неоднократно фиксировались попытки установления ими противопехотных мин на территориях, прилегающих к населенным пунктам. За минувшие сутки разведка сил АТО предупреждено срабатывание ряда взрывных устройств. В километре от города Счастье зафиксирован взрыв противопехотной мины. Двое бойцов сил АТО погибли. Один военнослужащий получил многочисленные ранения. Сейчас врачи борются за его жизнь. Всего за сутки потери наших войск составляют 14 военнослужащих. Четверо погибших и еще 10 получили ранения. В Дебальцево Донецкой области из-за обстрелов боевиков ранены пятеро мирных жителей. Разрушены 20 жилых домов, сообщают в пресс-службе областного управления МВД. Несколько снарядов не разорвались и сейчас их охраняет милиция. Позже специалисты вывезут снаряды в безопасное место и уничтожат. В городе Золотое на Луганщине из-за минометного обстрела погиб 60-летний житель. Как сообщили в Луганской облгосадминистрации, за минувшие сутки боевики обстреляли населенные пункты области 48 раз. Под огонь попали чернухи на трех избинка, Крымская, Попасная, Ольховая, Макарова и Петровка. В городе Счастье снаряд повредил распределительную установку. Населенный пункт остался без воды. В станице Луганская разрушен жилой дом, повреждены участок газопровода и линия электропередач. Из-за этого остановили работают две котельные. Устранить повреждения пока невозможно из-за боевых действий. За последние сутки 20 единиц военной техники вошли в Луганскую область территории Российской Федерации, сообщает пресс-центр АТО. Техника прошла через подконтрольный террористам пункт пропуска из Варина и направилась в сторону Луганска. Также продолжается ротация регулярных подразделений вооруженных сил, в частности мотострелков, сменяют танковые подразделения. Боевых зиткнений на кордоне за силы. За межами зоны антитеррористической операции не ведь Боевых столкновений на границе за пределами зоны АТО не происходило. Незаконные вооруженные формирования и вооруженные силы России возобновили осуществление системной воздушной разведки с использованием беспилотников, а также самолетов. Так, у населенного пункта Красная Талаговка Луганской области зафиксирован полет по территории Российской Федерации вдоль границы самолета дальнего радиолокационного обнаружения, а вблизи населенного пункта Сартана зафиксировано полет беспилотника в направлении Мариуполь-Павловка. На пункту Сартана зафиксирован полет беспилотника на напрямку Мариуполь-Павловка. Штаб АТО отрицает уничтожение террористов у Тореза. Боевики по собственным каналам распространяют информацию о том, что якобы этой ночью украинские силовики уничтожили большую группировку противника у Тореза. Украинские военные заявляют, что это не соответствует действительности. Вероятнее всего, боевики пытаются переложить ответственность за внутренний конфликт между бандформированиями на регулярное подразделение украинских войск. В штабе операции подчеркивают, что Украина не собирается расторгать договоренность о прекращении огня, несмотря несмотря на нарушения со стороны боевиков. Силы АТО и артиллерия применяются исключительно в оборонительных целях. Тем временем в подконтрольных боевикам городах Донецкой области собирают митинг против представителей самопровозглашенной ДНР. Соответствующие агитационные сообщения появились в Карциске, Горловке, Донецке, Макеевке и Зугрессе, передают новости Донбасса. Ранее в группе информационного сопротивления сообщали, что в оккупированных городах Донбасса назревают голодные бунты. Количество вынужденных переселенцев из зоны АТО составляет почти полмиллиона человек. 127 тысяч из них – дети. Об этом заявила глава представительства ЮНИСЕФ в Украине Джованна Барбрис. По ее словам, речь идет о зарегистрированных перемещенных лицах. ЮНИСЕФ предполагает, что их реальное количество намного больше. В Харькове прошел молебен и шествие памяти жертв Голодомора. во главе колонны шли девушки и юноши в национальных костюмах с флагом Украины, с Нопом Колосев и Калиной. В Сумах также почтили память жертв Голодомора. Жители города пришли к памятнику жертвам геноцида 32-33 годов на митинг Риквием. Погибших помянули молитвами, минуты молчания и возложили цветы к монументу. По окончанию митинга сумчане исполнили гимн Украины. Завершение финансовая информация. До встречи.